Доброе утро, моя хорошая. Но если вдруг попалось тебе видео вечером, ничего страшного. Я это видео готовлю очень рано утром, за окном идет дождь, и я хочу вместе с тобой посмотреть послание ангелов по женской линии, по мужской линии и лично от твоего ангела, что происходит в твоей жизни. На что тебе сейчас нужно обратить внимание? Нам для этого понадобится 3 ангела. Давай вместе с тобой их вызовем. Как твое настроение? Как ты себя чувствуешь? Наливай себе чашечку чая, чашечку кофе. Давай с тобой вместе позавтракаем, пока я активирую карты. Какой приятный шум дождя, как было у нас жарко, очень жарко. Спасибо всем девочкам, кто приходит ко мне на премьер. Напишите, нравится ли вам вот так вот видеть премьер. Вы знаете, во сколько он начнется, вы знаете, во сколько он выйдет, у вас придет колокольчик. Напишите, вам так удобней или нет. Ангелы, ангелы, ну на днях вы уже слышали от них послания, что вокруг вас все равно что-то да происходит. Падают перья ниоткуда, появляются в доме, если у вас в доме нет птиц. Идет легкий приятный шум, вот выходят, вот они, это ваш, он вышел сразу, ваш ангел. Он всегда стоит у вас за спиной, он всегда вас поддерживает, направляет, всегда в трудную минуту вас обнимает, нежно за плечи. По женской линии это у нас левая сторона. Если вашей мамы больше нет, то это послание будет конкретно от нее. Если же ваша мама по здравии, дай Бог ей еще долгого пути, пусть она еще долго будет с вами рядом. Послание о мужской линии, то бишь по линии отца. Но изначально, раз проявился ваш ангел, который говорит о вашем успехе, что он в вас видит сейчас успех, он видит, как вы к нему стремитесь. И именно сейчас для тебя он говорит, что благодаря упорному труду и посвятив свою жизнь целиком какому-то одному делу, то, конечно же, вы можете обеспечить себе блестящий успех. Постоянно сохраняйте перед собой образ того результата, к которому стремитесь. И позвольте свободно развиваться своим мечтам в этом направлении, представляя, что все происходит именно так, как бы вам хотелось. Потому что в вашем распоряжении уже имеется все, что нужно для успеха в данной ситуации. Остается только войти в нужное состояние и дать возможность этому произойти. Такая вот замечательная карта. Я даже ее покажу поближе, потому что карты — это наши иконы. И вот здесь вместе со мной или про себя скажи. Давай сегодня вот начнем замечательный этот день с того, что мы поблагодарим нашего ангела и мы поддержим его нашими аффирмациями. И сейчас аффирмация такова. У меня есть все, что нужно для наполненной и счастливой жизни. У кого-то навернулись слезы на глаза. Моя сила в том, как я мыслю. Я осознанно привлекаю в свою жизнь радость, любовь, изобилие и счастье. Я заслуживаю того, чтобы добиться успеха. Давай еще вместе повторим, потому что слышу, вот кто-то начал немножечко не кофе пить и получать массу удовольствия, а
вытянул слезки. Давайте еще разочек повторим эту аффирмацию. Она просто вам необходима. У меня есть все, что нужно для наполненной счастливой жизни. Моя сила в том, как я мыслю. Я осознанно привлекаю в свою жизнь радость, любовь, изобилие и счастье. Я заслуживаю того, чтобы добиться успеха. Ну а теперь вместе посмотрим на сообщения по материнской линии. Что же вам хотят сказать ваши бабушки, прабабушки, ваши мамы, ваши ангелы-хранительницы? И они говорят конкретно здесь осознание. Смотри, какая красивая карта. Я ее даже опять-таки покажу полностью, потому что я же говорю, эти иконы, которые несут глубокий в себе смысл. Они раскрывают, они показывают. Кто-то узнает кого-то. Кстати, да, здесь кто-то узнает руки, кто-то увидит себя полностью. Потому что ангел по материнской линии говорит: попробуйте жить в состоянии ясности мысли, четкого понимания, что способны опознать и разглядеть все мысли и чувства, которые у вас возникают. Научитесь отмечать ту энергию, которая содержится в этих мыслях и эмоциях, и задать себе вопрос: идут ли они мне во благо? То есть, служат ли тому, чтобы вы могли лучше всего раскрыть свой потенциал, достичь целей? Если вы придете к выводу, что это не так, примите осознательное решение изменить эти мысли и чувства в тот самый момент, когда вы это заметили. И замените их более позитивными, поднимающими ваш дух и дающими толчок к новым совершениям. Давайте вместе скажем аффирмацию. Я ее опять-таки 2 раза повторю. Повторяйте за мной. Попытайтесь понять, прочувствовать эту аффирмацию, одеть на себя и, может быть, попользуйтесь ей в течение дня. Я замечаю и осознаю все мысли и чувства, которые во мне возникают. Все, что я творю в окружающем мире, я полностью осознаю, потому что я проявление божественного света. Я замечаю и осознаю все мысли и чувства, которые во мне возникают. Все, что я творю в окружающем мире, я полностью осознаю, потому что я проявление божественного света. Как вы прочувствовали, правда? Ну, не буду отодвигаться, тогда я вам покажу. Открываем вместе ангела по мужской линии. Посмотрите, какая красота. Вы сейчас проходите тот момент, вас заметили ваши ангелы по мужской линии, которые говорят, что а вы сейчас проходите преображение. И это им очень нравится, потому что вас увидели, что вы находитесь в самом разгаре процесса глубинной трансформации. Вы испытываете стремительный рост, всесторонние изменения. Теперь вы знаете, вы уже не будете такой, как еще какое-то время тому назад. Эта внутренняя работа должна быть доведена, конечно же, до конца. И вы уже накопили столько опыта и знаний, что готовы с миром отпустить от себя свой прежний ветхий образ и возродиться в новом. Вы знаете, могу вам только сказать, вот просто без страха отдайтесь этому процессу преобразования и возрадуйтесь ему. Воспользуйтесь и этой аффирмацией сегодня в течение дня. Я
с распростертыми объятиями и открытым сердцем приветствую происходящее со мной преображение. Все так просто, правда? Я с распростертыми объятиями и открытым сердцем приветствую происходящее со мной преображение. Возьмите сегодня себе эти 3 карты, как скриншот, извините, отодвинула очень далеко. Сделайте, так, еще чуть-чуть подровняем. Да что ж ты будешь делать, ёшкин-матрёшкин? Сделайте вот такой себе скриншот, такую вот памятку на сегодняшний день. Это будут ваши ангелы-хранители, которые сегодня вас будут поддерживать. Вы можете их поставить на заставочку телефона, потому что именно сегодня тот день, когда вам нужно, видно, было это услышать, вам нужно было это понять, потому что здесь твой ангел тебя ведет к успеху. Материнская линия говорит: осознай все. Отцовская же говорит: да, потому что ты сейчас преображаешься. Они это заметили. Отдайся этому потоку преображения. Ну и я тебе желаю замечательного дня. Огромное тебе спасибо за комментарий. По возможности, девочки, в момент видео могу иногда отвечаю, иногда не отвечаю, поэтому желаю вам прекраснейшего дня. И давайте идите в ваше сознание, осознание, преображение, потому что вы получите только успех. Замечательного вам дня!